вине. Смолкают все стихи, и все молчат и ждут, что новости благие на землю не зайдут. И просветлеют лица, и страшное уйдет. Чудесное случится, прекрасное спасет, когда стихи стихают, пространство так тихи, и души отдыхают, и прощены грехи, и радость ниоткуда, и счастье без стыда, мир на пороге чуда, а может быть суда. А если не случилось, и нам не счесть утрат, то рифмы явят милость, и боль заговорят. Вот мне хочется, чтобы поэзия была вот на такой высоте, что ли, своих задач, заговаривая боль не только личную, но, можно сказать, даже и общечеловеческую. Спасибо.